позавчера и дождик. Целый день, всю ночь. Просто все насквозь мокрое, промокло. И сегодня вот утром очень прохладно. Я вот уже зимний свитерок одел. Потому что ветерок такой бодрящий прям дует. И волна хорошая тоже там дует оттуда. Поэтому у нас здесь как бы не видно волны, не раскачивает. А там на плесе там волна очень сильная. Поэтому я даже еще и лодку не расщеплял. Решил докормить опарышей, чуть-чуть осталось. По крайней мере, кто-то поклевывает. Уже поймал подлещичка, плотвичку. То есть кто-то подходит. Если заняться донками, то в принципе наловить можно. По крайней мере. О, видите? О, кто-то нюхает. Но это вот такие рывки прям. Если вот закачает хорошенечко крокодила, значит зацепился. А это вот она сдергивать пытается сама себя или опарыша. Так что попробуем половить на доночке. А там посмотрим. Надо и на лодочке выходить. По крайней мере сегодня пасмурно, но дождя не обещают. По крайней мере до вечера. Вечером только дождик. Ну вот я вышел на воду. Берега по-прежнему все занято. Моя любимая полянка освободилась. Сходил туда, посмотрел. Какой же там срач оставили. Москва просто охренела. Вот других просто слов нет. Стояли регион Москва. Гуляли там, пели. И бутылок стеклянных оставили. Закопали в ямку, чуть-чуть присыпали. Но это вообще, сказать, что свиньи, это вообще ничего не сказать. Бутылок полиэтиленовых оставили. Ну неужели полиэтилен хотя бы сожгли на крайний случай? Просто вот, нет слов. Ой, они один раз за лето приезжают, это вот компашки такие вот московские. Отдохнули, насвинячили, уехали. А мы, рыбаки, вот стараемся за собой убрать, потому что часто сюда приезжаем. А им бы вот, нет слов, просто вот любимую поляну загадили, просто жесть. Ну ладно, что мы о грустном. Вышли на воду, уже хорошо, сегодня дождя нет, а то вчера целый день дождь, всю ночь дождь. Сегодня, правда, ветер очень сильный. Вот иду по волне, поэтому не качает. Если развернуться в обратную сторону, то ветерочек очень сильный. Продувает сильно. Лето, конечно, просто жесть. Вода, кстати, покажу, ребята. Смотрите, 17,8, если видно. 18 градусов летом. Вода. Просто кошмар. Вот это у нас аномально жаркое лето. Ездим в свитерах зимних. И в воду даже не зайти. 18 градусов. Вот такие. Вот там на высоком береге тоже вот костры. Смотрю, дымы горят. Тоже народу полно. Но не знаю, что тут делать в такую погоду, отдыхать. В зимних свитерах ходить, в воду не зайти. Ну, не знаю. Сомнительный отдых. Ладненько, а мы будем рыбачить. Вот у нас такие волночки с барашками. А то кто-то меня тут критиковал. Ой, даже барашков нет. Вот и барашки есть. Ветер жуткий. Не знаю, слышно или нет. Но дует просто сильно. А вот там вот компания, только что купались. Слушайте, вода 18 градусов. Ветер сильный, холодный. И там только что купались. Ну, правда, очень быстро вылезли. И отжиматься скорее согреваются. Круто. Вот такое лето у нас. Это они отжались, согрелись и в воду прыгнули. Обалдеть. Вот такие купания у нас. Лето, 18 градусов вода. Ужас. Да и температура воздуха такая же, наверное, градусов 20, не больше. Ой, кошмар. Вот это лето. Какая большая там компания стоит с водными велосипедами.
Москва. Вот по закону подлости всегда, как камера выключена, так клюет щучка. Вот уже 5-я за сегодня, такая нормальная, подкилошничек, наверное. Вот приготовил ей бассейн. И сейчас повезем ее на берег, чтобы она подольше жила. Вот такая. Вот такая щучина. Вот она не лезет в мой ящичек, а ящичек 45 сантиметров. Вот такая хорошенькая. Ну, подкилошник где-то плюс-минус. Так что поедем ее к берегу поближе привяжем. Вот так. Снять не удалось. Камера была выключена. У нас поклевка. А у нас поклевочка была. Как всегда, камеру включаешь. До свидания, рыба. Ну, вторая попытка. Камеру включил. Пока кто-то есть. Кто-то плескается. Небольшой щуренок. Но щуренок-то зачетный. О, отвалился сразу. Хороший щуреночек. О, какой красивый кадр. Вот так вот. Класс. И что это было? Дырка, что ли, у меня в подсаке? И ушла. Ха-ха-ха. Вот это да, вот это нонсенс. Или такой большой подсак, что ячейка. Ячейка у меня слишком крупная. Щучка убежала. Нас в траву загнала. Нет, дырки нет. Это... А, ну вот здесь вот, да, растянуто как-то. Где-то она нашла дырочку. Ну и ладно. Пусть живет. Не сильно мы расстроились. Да, дырки нет. И это уже радует. Ладненько. Поклевка была, щучка была. Все ее видели. Все. Молодец, щучка. Поехали дальше. Надо из травы уплывать. Вот нас забило прям. Ветерочек прибойный загнал нас в траву. Смотрите, какой монстр. Ха-ха. На Strike Pro попался. Вот такой красавчик. Сейчас будем выкидывать его за борт. Отцепляйся сам. О, молодец какой. Смотрите, сам отцепился. Ха-ха. Супер. Мы его даже в руки брать не стали. Карандашик. Сегодня щурята хорошо клюют. Тьфу-тьфу-тьфу. Поклевочек, в принципе, много. Много сходов. То есть вот чувствуется удар, начинаешь выматывать. Метров 5-6 проходит и болтанул головой, и все, и ушел. То есть не засекаются. Но, по крайней мере, сегодня сколько у нас? 4 щучки забрали. Одна сквозь подсак просочилась. То есть у меня ячейка такая крупная в подсачике. И у нее так получилось, что голова пролезла, пока я ее фотографировал на фоне солнца. И она тюнч сквозь подсак и убежала. Так что даже такие бывают курьезные случаи. Уже из подсака убежала. Но она не крупная была, там грамм 800, наверное, максимум. До килограмма точно. А так вот, вечерняя зорька уже, солнышко за деревья спряталось. Сейчас вот этот крайний проход на сегодня. И поедем на берег. Готовиться. Но сегодня, по крайней мере, надеюсь, дождя не будет. У нас сегодня и так с 5 до 6 был такой хороший ливень. Надеюсь, что ночью не будет.
Так что сегодня будем завершать, наверное, рыбалочку мелким таким щеренком, который сам убежал. Молодец просто. Всегда бы так малыши отцеплялись сами после съемки. Все, поехали дальше. Нежданно-негаданно на 6 метрах какая-то поклевка, но не чувствую, или сорвалась, или что. А нет, что-то еще упирается, что-то еще есть. Да, кто-то блестит. Щеренок небольшенький. Ну как щеренок, ну не килошная, но грамм 800 в ней есть. Вот на такого юзурика. Так, надо убирать от воды, а то у меня так одна уже выскочила. Так, будем ее на куканчик. Ну да, такая грамм 800, хорошая щучка. Первая за утро. Отцепляемся. Но это абсолютный рекорд. Вот на такого воблерочка Strike Pro 70 сантиметров клюнул. 15 сантиметров щеренок. Ха-ха-ха. Ой, крохотуля какая. Как же тебя отцепить-то без последствий? Ты мой хороший. Еще ж взял прям крючки в рот. Малышонок, иди. Легко достали крючочки. Ну такой монстр прям. Вот это была поклевка. Я даже не понял, думаю, окушок какой-то мелкий, что ли. Еле трепухнулась. Кончик удилища. Поехали дальше. Сегодня солнышко активнейшее. Правда, облака есть, но солнце жарит. Но не жарко совсем, лето. Сегодня мы проснулись 15 градусов. Летом 15 градусов. Утром в 7 часов. Прохладненько так, я бы сказал. Да, и вода у нас вот 18 градусов сейчас. Лета нету. В Тверской области лета нету. Констатация факта. По крайней мере, конец июля уже практически. А тепла у нас так и не было. О, у нас поклевочка. Нифига себе, пока я тут с вами разговариваю, ребята. У нас там кто-то злой-злой клюнул. Щереночек очередной. Ну так он зло клюнул прям. Вот такой красавец. Ха-ха. Тихо, не брыкайся. Если не отцепишься, придется тебя отцеплять. Так, отключаемся, ребята. Вот такого щеренка, его тоже кто-то уже ел. Посмотрите, какие отметины. Так что отпустим подрастать малыша. О, убежал. Второй раз повезло щеренку. Один раз его кто-то пытался съесть. Не съели. И сейчас мы его отпустили. Вот такой везунчик щеренок. Уже второй шанс у него подрасти. А он все равно пытается попасться. Так, поехали дальше. Вперед! Наконец-то что-то клюнуло. Наконец-то что-то клюнуло. Ух ты, как она под лодку-то. Хорошая щучка. Блин, у меня там дырка, что ли, какая-то, не пойму, почему у них голова проваливается. Да, такая
Подкилошничек щучка прыгает, бесится. Фух, хорошая поклевочка. Страйк Pro вот такой голубенький сработал. Все, будем отцепляться. Вот сегодняшний уловчик за утро. 4 штучки. Одна закилошная, другие чуть меньше. Ну, по крайней мере, клевало. Еще 2 сошло. И 2 отпущены. Вот такой уловчик. На этом будем завершать рыбалочку. Пора домой. Всем пока.